печатать на китайском? В 1958 году китайцами была принята официальная транскрипция пинyin, и сейчас любой иероглиф можно напечатать, просто используя латинские буквы. Пошаговая инструкция. Заходим в настройки, чтобы добавить китайскую клавиатуру. Ищем китайский упрощенный, выбираем способ ввода Pinyin QWERTY. Напечатаем слово «Ни хао» – «Привет» по-китайски. Выбираем китайскую раскладку, печатаем латинскими буквами «Н», «Ай». Появляется целая строка иероглифов, которые читаются «Ни». Ее можно даже листать. Но всегда самые употребляемые иероглифы находятся в начале. Это первый иероглиф «Ни». Выбираем его. Дальше печатаем «Хао», «Х-А-О». Тоже первый иероглиф. Вуаля! Привет, напечатано. Сохрани!